Розі, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пише, що на одному із стратегічних аеродромів Старої Дуби наші сили вивезли два ту 95 які не могли злетіти. Стояли на консервації. Наші пілоти змогли зробити так, аби їх повантажили в спеціальні трали. Згодом Україна матиме свої ту 95 із підземного сховища. Винесли потрібні ракети. Згодом наші пілоти, пенсіонери бомбитимуть москву. Пишуть, що цей рейд починався саме для цього, аби забрати літаки та зробити паніку в арені на території Курська підсутні пілоти та техніки, які цілодобово приганяють неробочу пошкоджену або трофейну техніку в Україну. Пілоти молодці, наші десантники захоплюють стратегічні аеродроми, десантуючись захоплених російських гелікоптерів. Зв'язку у всьому курську немає. В ЗСУ виносять вишки та РВ-кабелі. Росія втрачає цілу область. Наразі українські сили прорвалися дві лінії оборони окупантів на території РФ, стверджують осінь аналітики. На основі даних з відкритих джерел сил оборони продовжують вперед на Курскому направлению, где оккупанты отступают и оставляют все нові и новые та и села, вот что про это пишет блогер Полонский, далее видео омываю оригиналом. Слава Украине, приветствуем от Полонского. Ребята, я только что записывал один ролик по Курской Народной Республике, и знаете, пока я его записал, он уже устарел, приходится еще один записывать, потому что ситуация развивается крайне динамично, и знаете, я уже говорил вам, что напоминает две вещи либо, ну, отдаленно напоминает, это не то же самое, но где-то как-то <laughs> вспоминаешь две вещи. Первое, это поход Пригожина на Москву, а второе, это освобождение Харьковской области, ураганное освобождение Харьковской области от российско-фашистских оккупантов, помните? Да, вот, вот эти вот две вещи просто один в один, когда они драпали из Харьковской области, ну или когда там таджики обороняли Москву, помните, с грузовиками. Больше было некому. Так и сейчас вот этот цирк со срочниками. Воевать они не могут, но они не способны воевать, и не умеют, и, судя по всему, не особенно хотят. Эти срочники, и первая новость это о том, в каком количестве они сейчас даются в плен. Это просто, это просто аут. Значит, четыре бойца, четыре наших бойца, вот есть фото, видеоматериалы, берут в плен сразу 40 человек сопротивления какого-то не оказывается. Просто, ну, я, я, честно говоря, абсолютно не осуждаю вот этих срочников. Ну, посмотрите, поставьте их э, себя на их место. Они всю жизнь жили в какой-то нищете, в какой-то, я не знаю, в каком-то там Мухосранске. Господи, прости, там даже мухи боятся, летать, муша вонь стоит. Вот, а они должны подыхать, э, потому что Путину нужна еще одна яхта, еще 71-я любовница, значит, э, Геленджик ему нужен, и Йоршик золотой э, на коне, и Ахмат Слива. Вот за это все им что, нужно взять и сдохнуть? Зачем оно им надо? А? Пацаны правильно сделали, они просто подняли ручки, или потом прилегли на этот самый, на асфальт, и... Просто дали оружие и ушли в тыл в Украину. Вот, собственно говоря, и все. Да, это все закончилось. То есть поступили по уму. По уму, потому что им еще жизнь жить, жить. Может, у кого-то есть больше, чем, скажем, какие-то там такие меркантильные соображения. Он еще может кто-то из них пойдет воевать в РДК или в легион против путинской фашистской банды, которая незаконно захватила власть. Ну вот и все. Вот этим вот, скорее всего, оно закончится. Причем вот эти 40 человек это не последний свисток, говорят, будет больше. Там, там уже столько нахапали пленных, сейчас будут требовать чухать, куда, куда, куда их девать, потому что у нас на самом деле... Там сейчас построена еще, я знаю, что где-то то ли в Черновицкой области, то ли в Закарпатской построена еще одна тюрьма, значит, для вот этих, ну это не тюрьма, это такое, знаете, типа лагеря для вот этих вот отъедающихся там чмобиков пленных. Вот. Ну, их туда, наверное, тоже отправят, но я не уверен просто, что она, при... ну, что она были готовы к таким большим количествам пленных, которые сейчас попадают. То есть, ну, не боеспособны российская армия. Вот те воинские части, которые сейчас расисты посылают на фронт, туда, на Курский фронт, они не являются боеспособными. Это очевидно, и тут даже не о чем разговаривать. Вот. А наших они пишут, что, опять-таки, расисты пишут, что наши ведут себя как дома, проводят ротацию, организовывают питание. Это для наших частей, да, организовывают, вот, пишут, проводят ротацию, подтягивают резервы, эвакуируют по деловому такому подбитую технику, то есть разве, тыловые части работают, все работает. У нас все просто как часики. Чик-чик-чик-чик. Вот. А у расистов вот так вот. То есть, э, все через пень колоду. Да, по судже. По самой судже они, э, значит, есть различные слухи. Но, ну вот расисты пишут, например, да. Город Суджа поддел... поделился на две части. Это цитата, это не мои слова, это от них информация. Все возвышенности за российскими силами, остальная часть серая или под ВСУ. А потом уже пишут, что все под ВСУ. Вот, то есть... Э... Вот, о, вот еще толпы показывают идущих в плен. То есть вот там было 40 человек, еще 22 человека сдается в плен. То есть вот что происходит. А с теми, кто пытается по глупости воевать как-то на блокпостах, опять не будучи подготовленным к такой войне, ну, получается, с ними печальная картина. Потому что дело в том, что нашим некогда разбираться в сортах Г. Да, если они же не могут понять, там перед ними срочники, детвора какая-то, да, только их выдернули у Мамаши. Или там сидят матерые какие-то боевики путинские, ну, начали стрелять, по ним гахнули в ответ, и все, и всех перебили. Вот, как на, том, на тех блокпостах. То есть, э, ну, хоть бы я, я скажу так: рашистам, если вы не научили их воевать, то хотя бы научите их правильно сдаваться в плен, чтобы они не гибли просто по-дурному, просто так. Вот это у меня такой вот к российским офицерам как бы призыв. Научите нормально людей сдаваться в плен, чтобы они четко понимали, вот делать нужно так, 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 тогда ты попадаешь в плен, тебя не убьют, ты останешься жив, ты будешь кушать манную кашу. Но это не точно. Вот, вот такие вот пироги, ребята. Так что продолжается такое, знаете, просто ураганное, я бы сказал, наступление Збройных сил Украины территория, освобожденная от кремлевского путинского режима, постоянно растет. Мне интересен еще такой последний штрих вот этого всего, значит, как оказалось, ну я же вам рассказывал, что Путин собирал свою шайку вот этих вот э, престарелых этих павианов, которые руководят Россией. И, значит, они обсуждали, что делать, как им, значит, спасать э, эту Курскую область. В результате, ну, порешали они, ну, во-первых, решили, что гораздо важнее обсудить, на каких колесах Силуанов ездил в Крым. Потому что он оказался, что он ездил на мотоцикле в Крым, и Путина там уже, это вот Курдская область, да хрен с ней, господи, у него много этих областей. Вот, а вот, а у, Силу, у Силуанова там на мотоцикле какие-то там особо крутые колеса оказались, вот, они вот полполовину. Значит, у них было вот это вот, скажем так, совещание разделено на две части. Первая, это вот эта Курдская народная республика, как оказалось, вообще никому не нужна. Говорят, хай эти курды делают, что хотят. Вот. А второе, это более важное и более длительное обсуждение, было э, крутых колес э, у Силуана. Почему? Потому что все под санкциями. Путину было интересно, как, как, как он их сумел провести через таможню. Як повідомляють російські пропагандисти, вони сподіваються, що російська армія просто помиляється. Вони думали, що це все просто ланцюжок помилок, які швидко виправлять. Але після виступу ЕНГ ще зрозумів, що це не помилки. Знаєте, що мене починає турбувати, те, що я знову чую одні ті ж самі слова та фрази провокація, просування вглиб території РФ не допущено ворог зупинений та перегрупування з відступом на вигідніші позиції. Коли я чую ці фрази і згадую серію неправди про Херсон та Ізюм, які тоді ще були російськими містами, зазначив пропагандист. це не. Паніка й не спроба її створити, бо російський солдата цього не дозволить. Він піде на танки з автоматами, гранатою, але не допустить. Але я знаю, яку ціну ми платимо за непомилки деяких. У тому числі, хто доповідав Верховному сьогодні і ці два дні. Тим часом незалежні змі повідомляють, що ЗСУ вдалося зайняти 350 квадратних кілометрів Курської області. Наразі йдуть бої за місто Суджа, яке майже окуповано українськими військами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка. Кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.